Дорогие братья и сестры, приветствую вас, любовь Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Слава Богу, что сегодня по всему лицу земли дети Божьи собираются, кто бы то ни было. И даже здесь мы находимся на отдыхе и имеем возможность встретиться с другими детьми Божьими и прославить Господа Иисуса Христа. Я хочу поделиться с вами тем, что Господь даровал мне когда-то в свое время, 18 лет назад уже, Господь помиловал меня, спас, оправдал и даровал мне такое по милости свою возможность славить Его, писать стихи и песни. И я хочу сейчас поделиться с вами двумя песнями. Ты поднимешь меня на заре. Поднимешь меня на заре, мой Господь, вместе с солнышком. Спасибо, Отец, что меня сохранил ты до этого дня. Я тебе поклонюсь до земли за спасение и спою тебе новую песнь, как люблю я тебя. И услышу, как ты укрываешь мне плечи заботливо покрывалом любви и надежды, и веры в тебя. До сих пор не могу я понять, почему, Отец, ты даруешь мне чудо, любовь свою день ото дня. Какою кистью Божией ты написал закаты, и как прекрасны, Боже, все твои рассветы, которые ты даришь мне, не уставая, и новый каждый день с тех пор, как я с тобою. Какою краской, Боже, ты разукрасил небо, морозную метель, из гор воды потоки, бурлящий океан, и в нем дельфинов стаи. Все создал ты, Господь, тебя благословляю. Пробегусь по зеленой траве босиком рано утречком, и умоюсь я свежей росой и напьюсь из листа. Как представить, что ты приготовил нам вечности, если здесь, на земле, нам дана эта вся красота. Оглянусь я вокруг, это все сотворил ты любовью своей, и никто никогда и нигде сделать лучше не смог. Разве мог одеваться хотя бы один из царей совершеннее и ярче и лучше, чем этот цветок? Своей рукою, Боже, подарил нам солнце, небесную лазурь и птиц под облаками, поющие пески и туманы над рекою, и звезд алмазных пыль всегда ношу собою. С какой любовью, Боже, ты создал эту землю, все, что на ней